Наступна історія, вона мене вразила, що таке дійсно буває. Це трошки мене так вивело з якихось там ілюзій. І я думаю, блін, це, це дуже важко, що люди так живуть, але ми тут, щоб це обговорити, і, можливо, ми дійсно комусь допоможемо. Я очень, кстати, рассчитываю на те, що угу. хоча б то Ну комментарии по поводу того, что является uh -huh. в рамках психического здоровья, что не является в рамках психического здоровья нормой. Хотя бы люди задумаются, потому что uh -huh. некоторые думают, так что здесь такого, что он просто смотрит в мой телефон постоянно, когда захочет. Кстати, я тебе скажу так, вот ты за то, чтобы давать пароль от телефона и доступ к телефону или нет? Ну, может быть доступ. То есть не, не так, что дай мне, я подивлюсь там сейчас все твои чаты. Но там, если мне нужно что-то подивиться, то мой партнер спокойно мне даст свой телефон. А не так, что нет, давай я тут. У меня немножко другая позиция. Я считаю, что доступ у моей, там, например, жены, девушки, с кем бы я ни был в отношениях, uh -huh. должен быть доступ к моему телефону. По ряду причин. Во-первых, если вдруг э, я... Со мной что-то случается, я умираю или еще что-то, но доходится мой телефон, там доступ к моей геолокации, где я в последнее время находился. Uh -huh. Это первое. А второе. Доступ к моим э, счетам, карточкам, моему имуществу, все, что. Ну, то есть я считаю, что если я не способен доверять э, человеку настолько сильно, чтобы доверять свой телефон и те данные, которые мне необходимы, чтобы этот человек вслучивал. Uh -huh. Я пропал. Что-то случилось. Он, она должна иметь возможность воспользоваться этим. То есть, чтобы найти меня или чтобы. Uh -huh взломать телефон так сложно, ты себе даже не представляешь. Особенно Telegram, если у тебя двухфарт, двухфакторная э, там, аутентификация, uh -huh. это очень сложно. Если человек знает пароль, он может разблокировать. И в рамках следствия люди могут понять, с кем ты в последнее время общался, что ты делал, где uh -huh. ты находился, прочитал эти все мотивы. Поверь, уже плевать, там изменял ты или не изменял, тебя не стало. Люди пытаются разобраться с тем, как uh -huh. тебя не стало. Поэтому моя, пози... моя субъективная позиция никому не рекомендую поступать таким образом, как я. Вы должны обязательно бояться и ныкать свои телефоны. А я, например, не считаю, что если я буду, там, допустим, в отношениях с человеком, мне uh -huh. ему доверяю, жена, девушка и так далее, если высокий уровень доверия, я должен иметь возможность дать человеку помочь мне в случае, если я попал в беду. Uh -huh. Просто, допустим, что-то происходит, приезжает полиция, я просто кидаю телефон. Забрала, исчезла, и все вопросы дальше решаются без меня. Дедурачи не замысливалась над такими ситуациями, но сейчас так. Да. Сенс. Ну да, но если, вы не, скажем, если есть прецеденты и нужна uh -huh. такая дополнительная зона безопасности, либо можно создать двойной аккаунт, где, допустим, личная переписка незначимая, uh -huh. какая-то в рамках твоей жизнедеятельности будет на одном пароле, а на другом пароле у тебя будет, ну реально, где ты был, что ты там делал, uh -huh. какие счета, чтобы ты мог все это передать своему партнеру. Так, наступна історія, вона трошки така довга, але тут мають значення деталі. Початок восьмого класу мені 12, подобався хлопець на два класи старше. Це була взаємна симпатія. Це ти Так. Так, да. ми просто обозначуємо, угу, що ми ж угу, в Європу. йдемо. Так. йдемо. Так. <реш> у листопаді 2011-го, ми почали зустрічатись разом. Проводили час на перервах, та після уроків, поки добирались додому, шкільними. Автобусами. Більшість часу ми проводили у компанії в шкільному парку. Через три місяці вже почались перші дзвіночки. Він почав забороняти спілкування з хлопцями, почались заборони на спілкування з подругами, він намагався нас сварити. Якщо на перерві, не йшла до нього на перший поверх, починався ігнор смс з образами. Це все почало впливати на навчальний процес, Вчилась я на високому рівні. А з такими емоційними гойдалками моє навчання знизилась. я ще все частіше була без настрою та плакала. Мені здавалося, що якщо він мене покине, це буде кінець світу, бо саме таку ідею він вкладав мені в голову. Він забороняв мені ходити на шкільні дискотеки та свята. Кожне свято перетворювалося на пекло. Так пройшов перший рік. Далі так Так пройшов перший рік. Та й 12, я йому Угу. Це просто жесть. я була в шоці, що навіть. 14, может, там заборонено, вс ⁇ такое. Ну, Нет, как раз в таком возрасте больше это проявля... проявляется больше. Почему? Потому что э, поздний пубертат, э, стимуляция гипотелама, э, гипотезарно-дренокардикальной оси, которая отвечает за способность преодолевать трудности, и в том числе имеется связь с выработкой тестостерона, делает мужчину более уязвимым. И э, э, это как раз те моменты, когда мужчина, парень... Стремиться к тому, чтобы стать мужчиной, не факт, что им станет. Э, стремиться к тому, чтобы стать мужчиной, и начинается самая активная м -м, фаза участия в экстремистских и экстремальных активностях. Подавляющее большинство парней становятся футбольными фанатами, хулиганами, угу. проявляют какие-то антисоциальные тенденции, начиная с 14 и до 19 лет. Самая активная такая тут фаза. Все. Да, потому Довольно. тут угу. как раз это очень понятно, потому что, возможно, это его первый опыт. Угу. Там, я не знаю, может там будет дальше рассказано про то, был у них сексуальный опыт в таком возрасте или нет, никому не рекомендую. В такому віці, стриміться к сексуальному поту, ну, тому що у нас є головнопросесуальний кодекс, і він говорить о том, що ну вроде як там до шістнадцяти не жалко. Да. далі. Краще не ставало. Він натякав на перший секс, а, все, да. вот, саме, да. а потім вже казав прямо, що це так потрібно. Мені на той момент було 13. Мій емоційний стан перетворювався на депресивний. До заборону спілкування додались заборони у одязі. Спідниці і сукні мені не можна було одягати. Під кінець 9 класу я завагітніла. Моральне насилля перейшло у фізичне. Він міг мене вдарити або штовхнути так, щоб не було слідів. Mm -hmm. я... Тоді, да. я вирішила народити дитину. Ми почали жити разом, поки наш будинок був у стані ремонту, ми жили у його батьків. Або у моїх сварки були постійно. До його морального присування додалася і його родина. Він вдарив мене, зламав ніс, і його сім'я сказала, ти сама винна і навіть не відвезли в лікарню. Звісно, мені говорили, що це я його довела, і взагалі сама вдарилася в двері, тому в мене подвійний перелом зі зміщенням. Лікарка була в шоці, але за моєю просьбою не викликала поліцію. Ми розходились та сходились знову, бо бути з неповнолітньою дитиною це позор, думка моїх батьків та соціуму. Замість підтримки були докори про позор сім'ї. Родина моя не була аристократами, але вели себе зі мною саме так, наче я їх титулу позбавила. Через півтора роки народилась друга дитина. Він почав зраджувати, родину утримувати не збирався. Коли молодшому сину було два роки. Він зібрався їхати працювати за кордон. Цю ідею нав'язала йому я, бо сама перетворилася на аб'юзера та маніпулятора з вовками жити по вовчому вити. В мене був план втечі. Я чекала, доки він поїде, знайшла собі роботу у місті, молила батьків забрати дітей тимчасово, щоб я змогла зібрати кошти на оренду житла. Чотири дні працювала і три була вдома у батьків з дітьми. Через майже пів року я перевезла дітей у місто, життя потроху наладжувалося, та це мені коштувало здоров'я фізичного та ментального. Я по маленьким частинкам знову збирала себе та, піднімаючи себе морально, знову була на самому дні. Я розуміла, що ніхто не буде мене рятувати. Способом спроб та помилок я відновила свою особистість, працювала над собою і працюю досі. Це все вплинуло на мене з позитивної сторони. Я буквально зчитую поведінку людей в такий спосіб, фільтруючи моє оточення. Аб'юз не просто болючий, він ще й заразний. Мабуть, його можна порівняти з епідемією чуми, моральна чума нашого часу. Такая история. Я для себя выделил несколько интересных таких тейков, о которых следует сказать: ну, во-первых, есть понятие victim blaming. victim блейминг это когда. А, жертва. Ну да, когда У -у -у. по сути такой как буллинг в сторону жертвы. И явление это не появилось просто так. Тоже нужно сказать об этом, потому что жертвы есть формальные, есть истинные. Истинная жертва ⁇ это человек, который столкнулся на самом деле. А формальные жертвы ⁇ они используют этот статус для проявления какого-то элемента контроля, либо косвенного насилия по отношению к насильнику, который насильником сам по себе не является. Угу. Это нередко способ манипуляции. Я сталкивался с парами в работе, где мужчина имитировал позицию жертвы. И, собственно говоря, публично это выглядело так, как будто бы он просто жертва, она его просто чморит. А на самом деле там совсем другая история была. Тоже нужно уметь правильно проводить вот эту демаркацию разделения жертвы формальной, жертвы истинной и, не люблю слово абьюзера, давай так скажем так, насильника, человека, угу. который проявляет насилие. Потому в этой конкретной ситуации очень интересно, как это все формировалось. Она, конечно, не писала, хотя история и так длинная. Угу. Не писала, с чего это начиналось. Потому что если его модель поведения укоренилась в возрасте, начиная с 14 лет, а мы знаем, характер начинает более сильно кристаллизироваться, начиная с позднего пубертата и заканчивая 25 годами. То есть В 21 uh -huh. год мы уже можем ставить диагнозы характерологических патологий и расстройств личности. Никто вам не может сказать, что вы человек с нарциссизмом, ну, нарциссическое расстройство личности, там, или человек там, с шизоидным расстройством личности до 21 года, потому uh -huh. что функциональные особенности мозга еще не дают стабильных паттернов. Грубо говоря, uh -huh. ты еще не сформировался. А тут получается так, что начиная с 14 лет, парень мог запараноиться. В связи с тем, что это его первый доступ uh -huh. к интимной связи, из-за страха потери этого, возможно, он не успешен в остальных вопросах просто способ компенсировать из-за неуспешности в остальных вопросах это сформировало его характер, все и это уже кристаллизировалось и он стал таким именно потому, что слишком рано начал половую жизнь и у него не было альтернативы, вот почему важно и мужчинам и женщинам и забудьте эту историю про один на всю жизнь. Это прикольно в рамках либо религиозных концепций, каких-то угу. общин, либо если вы живете в каких-то культуральных рамках. А в целом один и на всю жизнь — это большая ошибка. Ну, Во-первых, нереалистично в современном мире, широкий угу. диапазон выбора. А Во-вторых, к чему это может привести? Если это начинается очень рано, у вас может начаться реально беспокойство о потере партнера. Он ей навязал концепцию мира, которого не существует без него. Да, он сказал, что и свет да, рухнет. Да, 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 рухнет. Угу. И человек, естественно, не имея альтернативной модели поведения, то есть у нее просто угу. нет формирования альтернативы, угу. видения мира, у нее ее нет. Это альтернативы. Конечно, она будет в это верить, тем более он являлся всем ее миром, по сути. Часто задают вопрос, чего же тогда не ушла? Угу. Ну, типа, один ребенок, второй ребенок. В социальной психологии, психологии масс, было выведено такое понятие, как эффект невозвратных издержек. А Мартин Селигман вывел такое понятие, которое называется выученная беспомощность. И вместе вот этих два явления, они между собой формируют устойчивый паттерн поведения, при которых жертва, при которой жертва готова терпеть столько, сколько потребуется. Объясню суть. Выученная беспомощность, понятие, которое Мартин Селигман, это психолог в направлении позитивной, такой позитивист в направлении, который изучает факты благодаря исследованиям. Uh -huh. вот он именно исследователь. Он какое-то время даже был директором Американской психологической ассоциации. Вот этот вот мужчина э, сформировал концепцию выученной беспомощности, при которой модель поведения жертвы закрепляется и даже при возможности избежать насилия нервная система не дает сигналы к бегству. Uh -huh. И примеры проводились разные. Есть разные примеры с клетками и с животными. Я приведу тот, который проводил не сам Салихма, а его последователь. Значит, клетка, в которой находится животное, которая, когда приближается к выходу, ее бьет током, потому что клетка покрыта, там покрытие, которое дает удар током при приближении к выходу. Впоследствии, когда клетку открыли и уже вытягивали это животное, вы животное сопротивлялось. Даже когда давали понять, что отключено уже от электросети, mm -hmm. то есть собаку вытягивали, она забегала обратно. Выученная беспомощность формирует устойчивый паттерн поведения, который не позволяет сформировать альтернативное мышление у человека. Потому он считает, что по-другому никак нельзя. Лучше подчиниться, нежели потенциально пострадать. Второе явление, про которое я говорил эффект невозвратных издержек это то, что свойственно нам всем. Мне в том числе. Я столько времени уже потратил на эти отношения. Mm -hmm. Или, например, чувак покупает машину, какую-то ушатанную беху, вкладывает в нее все бабки, что у нее есть в семье, и ну, жена ему говорит, слушай, ты бы уже новую купил бы, ты столько вложил в нее. говорит, нет, я хочу, чтобы она поехала. Такой эффект казино. Да, что грубо говоря, эффект казино. Да. Да. С чем это связано? Нервная система, в частности прилегающее ядро, хочет получить удовольствие mm. от вложенных, скажем так, ресурсов. Да, ресурсов, активов и так далее. И получается, что из-за этого и формируется такая привычка, что человеку необходимо получить удовольствие, вот вложение эффект невозвратных издержек. Ты вкладываешь издержки, но большие, ты не можешь их вернуть, и ты вкладываешь и дальше. Это, кстати, по этой причине вы готовы мошенникам отдавать все больше и больше денег. Вот вам там звонят говорят, вот вы потеряли там 10 тысяч долларов, но если вы положите 5 тысяч, мы сможем вернуть 15 mm -hmm. и плюс еще бонус. Они еще вкладывают, еще вкладывают. Кстати, да, не ведитесь на эту херню, разводы по телефонам. Я рекомендую трижды подумать. Ну, пускай перезвонят лучше через пару часов, если это не мошенники, то перезвонят. Потому Эффект невозвратных издержек, то есть необходимость получить хоть какой-то бонус из деструктивных отношений. Угу. И выученная беспомощность, невозможность из них выйти. Э, вот эти два э, когнитивных искажения и такие дисфункциональные, деструктивные модели. Они залишаться. Оставаться, рожать угу. 10 детей, вот это знаешь, находить оправдание, почему угу. ты там находишься. Да, да, да. Психика очень гибкая но она стремится к патернализации. То есть чем больше устойчивых паттернов, тем меньше мы тратим силы на выдумывание чего-то нового. Угу. Человеку на самом деле свойственно избегать каких-то трудностей. И мы, что самое интересное, нервная система не стремится к удовлетворению. То есть мы не стремимся к чему-то хорошему. Мы избегаем плохого, минимизируем риски. А неопределенность ⁇ это риски. И потому для нее вот эта неопределенность без него — это большие риски, чем дискомфорт чем с ним, с ним навіть, якщо він низ. Да. И это одна из таких причин. На самом деле есть, там, я в одной из лекций рассказал, есть восемь причин. Но вот это вот одна, одна из причин комбинации эффекта невозвратных издержек угу. и выученной беспомощности. Почему человек продолжает дисфункциональные отношения. И он будет, ну, некоторые люди так до конца своих дней живут. И это очень плохой пример. «О, так, мы сам... с твоим дедушкой угу. всю жизнь прожили». Да, да у нее передних зубов нету, она слепая на один глаз, у деда мизинца почему-то нету, и он не, не работал за токарным станком, просто тупо мизинец куда-то делся. Говорит, мы такая счастливая пара, всю жизнь вместе. А что же вы не развелись? А что б село сказала? Mm, ось, я хотела запитати, ось, батьки, ладно там вона, Но а, але батьки, и ее, и его, они уже дивно себе поводит, потому что она, хотя она их донька, и она потрапила в такую ситуацию, будучи очень а, юной, все одно она ось позор семьи. Советское мышление. Дело в том, что нам свойственно беспокоиться о репутации, угу. которой, внимание, нет. У вас нет никакой репутации. Всему миру запомните, это очень устойчивое убеждение. У вас должно быть, что всему миру на вас насрать. Кем так, бы вы ни были. Так. Хоть, Еще. хоть Илон Маск, uh -huh. ну, то есть типа, кем бы ты ни был, всему миру на тебя плевать, всем не плевать на твой образ, а uh -huh. на тебя лично всем пофиг. Как только вы поймете то, что всему миру на вас все равно, у вас формируется такой майнсет из-за которого вас просто тупо не сломать. Вам должно uh -huh. быть все равно на мнение окружающих людей. Это клопы, это ничто, люди, это серая масса. Биопомой, вы не должны, вы должны игнорировать мнение людей, оно для вас не важно. Если вы слышите мнение других людей и следуйте этому мнению, вот допустим, мне говорят, тебе нужно развестись, и ты разводишься. А потом ты, блин, я потерял такого человека, зачем я послушать этих дебилов? Вот эти люди, которые порекомендовали, они не будут нести ответственности. Зачайно. Какой смысл слушать? Это так само, когда народы... Да, да, родишь, и все да, сразу выровняется. Да, да, да. А ты мужчина, ты не можешь родить. Я старался. Ладно, не старался, неправда. Но я просто не нашел своего мужчину. Но... Но так или иначе, считаться с мнением окружающих, с мнением массы, это большая ошибка. И это советское мышление, uh -huh. это именно комсомольское мышление. В Украине у нас оно супер распространено. Uh -huh. Ты дружишь с вот этим, а ты знаешь, а ты знаешь что она работает в авк и ты с ней до сих пор дружишь, она же проститутка. Ты, ты кто такой? Кто ты такой вообще? Ты, ты никто. Ты ничтожество, ты комментируешь жизнь другого человека. Он тебя даже не знает. Uh -huh. Игнорируйте мнение других людей. Их мнение не важно. Мнение большинства людей не важно. Только не используйте этот аргумент, когда приходите к врачу. Я просто представляю, знаешь, приходишь к врачу, врач говорит, смотрите, вам надо делать операцию. Твоё мнение ничто, сырая масса. Слышишь, ты биомусор. Мне Спартак сказал, что ты клоп. Скажи, а вот почему, даже если ты понимаешь и ты себе кажешь, что мне все одно на там думку уточивающих, там, им uh, на самом деле на меня чихать, почему все одно, ось мозг все одно, он реагирует на какие-то комментарии, на какие-то думки. это с часом должно <coughs> Юля, читать книгу и прочитать книгу, это две разные uh -huh. вещи. Да. Yeah. Люди сидят и понимают, вот так вот делать не надо. Но они так никогда не делают, потому что у них нет опыта. Uh -huh. Опыт — это то, что формируется благодаря активным действиям. Мыслительный процесс — это не активное действие. Uh -huh. Ну и, как говорится, раком стоять, не активом потеть. Потому они, получается, э, <с, <с, что они делают? Они всю жизнь. Вот, вот очень люблю вот эту штуку. Я всегда, когда что-то там прикольное такое там публикую, какие-то рекомендации, пишу, сохраните, чтобы никогда не использовать. Потому что люди благодаря технологиям э, стали очень ленивыми. Люди читают обилие информации большое, а использовать некуда. Но сейчас в телефоне есть уже все. Ты можешь все, угу. что ты захочешь. Ты можешь просто с нуля стать почти кем угодно, изучить почти что угодно. Да, информации хватает. Да. Но ты смотришь э -э, гей-порно животных. То есть так же же делает кто-то. В общем, получается так, что вместо развития ты выбираешь, и я считаю, что это прекрасно, кстати. Я бы не хотел это менять. Я считаю, что люди должны так делать. Это естественный отбор. Это обратная селекция. Идиоты должны оставаться идиотами а люди которые почему-то вот как вот эта же девушка она в какой-то момент я поняла что я так не хочу угу. прекрасно и она говорит я с каждым разом становлюсь лучше я из жертвы стала абьюзером поздравляю кстати нету второго второго не дано ты либо жертва угу. либо охотник все второго не дано ты не можешь быть ты не можешь придерживаться нейтралитета ты можешь имитировать нейтралитет Например, я спокойный. Вот как я. Я в отношениях спокойный. Я никогда не буду конфликтовать. Я ни в коем случае не ударю. Я не поднимаю голос. То есть у меня нет вот этого в отношениях. Я угу. не такой. Но жертва ли я? Я же могу довести человека до такого состояния, что он сделает все возможное, угу. чтобы я сказал, "Смотрите, я же жертва". Угу. Это то, о чем я говорил в предыдущем сценарии, который ты зачитывала. Угу. Были созданы условия, при которых жертва, будучи формальной жертвой, стала истинной жертвой, чтобы сделать еще одну истинную жертву внутри отношений. Женщина может довести до такого, например, что ты потом, ну, какой-то мужик срывается, дает ей пощечину, и она потом говорит, смотрите, избивает. А там мужик реально чуть ли с ума не сошел. И как при более детальном рассмотрении становится понятно, что ну, и вот эта девушка жертва, и мужчина жертва. Просто очень по-разному. хотів би сказати, яку ми можемо вивлечь мораль із цієї історії. Я і мораль. Це звучить вообще забавно, чесно, я такой, знаешь. Но, е, що б ти могла порекомендувати? Давай так, не з точки зору клінічної психіатрії, а, а от з точки зору человека, который сталкивался з отношениями. Що я можу порекомендувати? Взагалі, вона на початку історії сказала, що через три місяці пішли перші дзвіночки. Там заборони, ось це все, ігнор, образи, Якщо знати ці дзвіночки і вміти піти вчасно, коли ти помічаєш ці дзвіночки, то всього цього можна було уникнути. І От, ось слушай, отлично, відеш, а я на це не обрати. Ізучайте uh -huh. uh, віди емоціонального і психологічного насилля, хоча їх емоціональне і психологічне штається одинаковим, ти не зовсім так. Ізучайте віди насілля. У вас должно быть понимание того, что такое насилие. Поэтому спасибо, Юля, что ты uh -huh. добавила это. Потому что, видишь, для меня это типа такая очевидная вещь, поэтому я про это не сказал. Это проклятие знания. Когда ты что-то знаешь, ты думаешь, что а, все же знают. Uh -huh. Изучайте э, виды насилия, потому что вот ограничения, исключение ее из социальной среды, он запрещал ей да, общаться с другими да, людьми. Так. Гиперконтроль, финансовый контроль, э, финансовое насилие. Слишком широкий спектр насилия как-то получается. Ощущение, что человек полностью живет. Примушення до сексу також, хоча вона не хотіла. Тобто, я mm. просто сужу зі своєї сторони, як би я е, могла вчинити. Тобто, так, як би ти поступила в таку ситуацію? Ну, побачивши ці дзвіночки, я би. Второго не рожала б. <сум> я би. <сум> я би не продовжувала ці стосунки. Взагалі, тобто, коли б я побачила ці дзвіночки, я би не змогла їх ігнорувати, якщо мені там партнер каже, не вдягай сукні. Ну, Іди голе. Ну, таке. це похорон, яка голе. Просто ну, я не можу собі уявити, що мені там партнер забороняє вдягатись там в сукні. Для мене це просто я би не змогла продовжувати стосунки. І я вважаю, що хм. дійсно треба себе, треба вміти розпознавати це. Провокационный вопрос. Да. Какой же еще может быть вопрос у меня к тебе? Ты бы не терпел, если бы мужчина э, тебе говорил не одевать какие-то платья. А если бы в самом старте, на самом старте отношений, мужчина полностью соответствует твоему представлению мужественности, угу. но у него есть условия. Для него важно, чтобы ты не носила открытую одежду, типа платье. Ну, типа прям сильно открытое. Так платье, платье, да, но юбки нет, например. Ну я. Это Взагалі я торбуюсь. там не ношу супер открытый одяг але все равно це для мене ред флег, якщо мені чоловік каже там не носи там. Нет, Звичайно... не говорить не носить, он говорит, что отношения со мной подразумевают абсолютную защиту, заботу угу. о тебе. И то, это, кстати, это самое главное, это то, э, чего мне казалось, что я никогда не смогу получить ни от одной женщины, это эксклюзивность. В отношениях очень важна эксклюзивность. Uh -huh. То есть ты понимаешь, что у тебя нет конкуренции. История о том, что uh -huh. женщина формирует конкуренцию даже в интернете, э, с такой женщиной строить отношения просто деструктивно. И мужчина, который говорит, ну, если не будешь ты делать, будет кто-то другой. Это тоже, это не про эксклюзивность. А вот он тебе дарует абсолютную эксклюзивность, но для него, допустим, важно это. Если что, я не поддерживаю. Внимание, дисклеймер. Я не поддерживаю ограничения в выборе одежды. Угу. Я считаю, что женщина может носить все, что ей там хочется. Это вообще какой-то, ну это какая-то мизогиния странная. Так, так, так. Потому. Так. А... Ну, я бы сказала так. Если это твои кордоны, вот угу. что ты не хочешь, чтобы твоя девчина носила там те, то я поважаю. Твій вибір, але я не готова ці кордони розділити з тобою, тому що для мене ці, якби заборони, ну я так не можу. Тому що також я зараз я ту... піду другим путем. Він да, да. 10 із 10, але ага. у нього юбкафобія. <laughs> Ти надіваєш юбку, він ловить панічну атаку. Господи, я вже як можна, да, вже? Ні. Все? Ну я люблю вдягатися в Юбки, Юбки Ні, а да. ми всі любимо. <laughs> Я люблю одеваться. Да. Ну, э, имеется и... в виду, что вот угу. только юбки синего цвета. То уже... в него фобия. Синего цвета в юбках, да, вот он боится. Ага. То он не забороняет мне, потому что он там боится Он не сможет с тобой строить отношения, потому что ты не сможешь строить с мужчиной, который ловит паническую атаку и обсыкается. Доброе. Ти би согласилась, на це? Ну, якщо там сині юбки, ось конкретно в мене там травма, минули. синіх юбок, добре, я не буду носити. Вопрос тільки в цвіті, виходить. Хороша, травма юбок. Ми... Як чому веду, Смотри. Ну дивись, якщо це травма, і він там ловить панічну атаку з юбок, я не буду їх носити, якщо він там 10 з 10. Але якщо він мені. От з 10 Але якщо він забороняє мені, тому що він там. думаю, что на меня там будет смотреться человек. Юля, видит, он 10 из 10, но он не я. Что он хиле, я понял? Хорошо. Я к тому, что любое поведение дисфункциональное мужчины ⁇ это травма. Ты поняла, к чему я все это веду? К тому, что мы готовы простить травму, если у человека явное проявление типа панической атаки, но мы не готовы простить травму, когда мужчина столкнулся с предательством. Мы не готовы простить травму женщине, которая столкнулась с недоверием по отношению к себе. Вот, например, женщина говорит: для меня Red Flag, если он реально там хочет иметь доступ к моим, он хочет знать, с кем я дружу. Для меня это Red Flag. А у нее просто есть негативный опыт, когда у нее был какой-то неадекват, который uh -huh. следил за ней, стал сталкерил. И мы такие, да, если она не хочет нас с кем-то знакомить, то она какая-то, ну, это Red Flag. У нее все, скажем так, проблемы внутри отношений человека, которые связаны с радикализацией какой-то черты характера, это всегда про травму. Потому. Мы возвращаемся к первому сценарию, о котором я говорил. Выбирайте людей с такой травматизацией, которая для вас будет наименее деструктивной. Угу. Кому-то очень подходит строить отношения с человеком с демонстративным расстройством личности. Его еще называют гистрионным, либо стероидным расстройством личности. Вот кому-то подходит этот кластер расстройства. Мне, например, не подходит. Кому-то подходит, ну, там, например, я бы без проблем мог строить отношения с человеком с психопатическими чертами. Супер, с большой радостью. Это люди, которые склонны к сильному, надежному партнерскому союзу. Это люди, которые на суде будут врать до последнего и сами поверят в это. Они на твоей угу. стороне до конца, если ты их не предашь. И придашь, что ты, конечно, такую ошибку совершил. Но выбирайте людей, это вот такое, выбирайте людей по такому типу травматизации, которому вы можете быть толерантны угу. или которые хотя бы как минимум вам, ну, не кажется, деструктивным. Таким да, тогда страшным, образом. деструктивным. Ну, что мы знаем теперь? Это мужчины, все запоминаете, Ни в коем случае, если вы хотите познакомиться с Юлей, нельзя запрещать ей носить юбки. Если для вас это кардинально серьезная проблема, выберите тот цвет юбок который для нее значим, скажите, что у вас фобия, притворитесь пару раз, поймайте паничку и все остальное. А другие юбки она носить не захочет. Носит она в основном черные, потому говорите, что у вас панические атаки от черных юбок. Пацаны, мотайте на ус. Ой, господи. Ну что? Поехали дальше.